От телеведучий, народився 1955 року у місті Отепя. Перше інтерв'ю із відомого циклу програм Телевізійне знайомство взяв у 1987 році. У 2000-му на естонському телебаченні вийшло його гала-шоу Незабутній перший. Потім серія програм з кандидатами у президенти Естонії. Нині його програма Щаслива година має найвищий рейтинг на естонському телебаченні, захоплюється тенісом та класичною музикою. Ми шановний пане Урмас, ви перший телеведучий, який є героєм програми Аудієнція. І я б хотіла з вами порадитися. От як би вам випало брати інтерв'ю у короля інтерв'ю? Ну, наприклад, у Урмаса Ота чи Ларі Кінга, про що б ви його найперше запитали? Очень трудно сказати. Очень трудно сказать, это, знаете, я в этой профессии работаю уже настолько долго, да, лет, что я уже отказался от того, чтобы раньше заранее выстраивать какие-то планы. Раньше я этим занимался, действительно думал, что вот было бы хорошо вот начать с этого и так далее, и так далее. Сейчас я понимаю, что успех передачи зависит непонятно от чего. Успех всегда непредсказуем. Не и вы знаете, пока я не видел человека этого реального, то есть этого, не знаю, Ларри Кинга или или Софи Лорен или, или каких-то президентов, когда, значит, я не вижу вас, не ощущаю, так сказать, что за вы человек, какие у вас духи и так далее, я ничего сказать не могу. Потому что это все как бы рождается. Рождається на місці. Ваша сьогоднішня програма на естонському телебаченні називається щаслива година. Хоча не завжди героїв, яких ви запрошуєте, можна назвати саме у той момент щасливими. Наприклад, вже тут в Естонії я дивилася вашу передачу із міністром закордонних справ. Ви запросили її до себе в програму якраз тоді, коли прем'єр-міністр. Звернувся до президента з проханням про її відставку. А чому ви назвали свій проект саме щаслива година? Знаєте, коли я цей серіал передач здесь в Касиміце Редисом в Тайлине, я теж шукав це, ліхорадочно, потому що продюсер через кожні 5 хвилин дзвонив. От вже треба, так сказати, сказати, як називається передача. И я совершенно случайно это нашел. Совершенно случайно. Happy hour это же в барах, знаете, в Западе, uh -huh. я думаю, что у вас в Киеве тоже всегда, значит, где-то после обеда бывает такой happy hour, счастливый час, когда значит два дринка, э, да, ты можешь э, купить за одну цену, да. Так что э, в моей передаче тоже всегда два человека, и это очень хорошо годится в том плане, что... Два человека в одной передаче, как бы, ну, счастливый час. Кто ваши сегодняшние герои? Сейчас меня больше даже привлекают люди люди неизвестные, то есть которых никто не знает. В принципе, я больше всего на телевидении ненавижу вести какие-то переговоры с какими-то людьми, чтобы сделать с ними передачи. То есть я уже в таком состоянии, старый, пожилой мужчина, что мне, в принципе, может быть, это слишком грубо вам кажется, мне все равно. То есть э, я жду э, каких-то предложений от редактора. Значит, э, для этого есть люди, которые должны обеспечить какие-то э, какие мои, чтобы собеседники были соответствующие. Хотя, это, вы знаете, тут э, очень много все-таки зависит и моих вкусовых моментов. Вы знаете... Римский Корсаков по поводу дирижирования в свое время э, сказал гениальную фразу. Он, э, он сказал, что, вы знаете, это дирижирование дело темное. И я бы сказал, что э, как выбираются люди для передачи, это тоже э, очень трудно объяснить. Тут миллион разных каких-то причин, э, каких-то разных аргументов и так далее. А вот для вас самого, какой час был наисчастливейший? Знаете, я не слишком, может быть, часто, пока, во всяком случае, еще так оглядываюсь назад, да, и думаю, что кое-что еще, может быть, и впереди. Хотя, естественно, были какие-то моменты, где потом думаешь, действительно, вот там, наверное, и был мой счастливый час. Я пригадаю, когда у конце 80-х ваше телевизионное знакомство, то и вы сами как-то враз несподівано зникли с экрана, для многих это стало загадкой, что сталося, а что таки сталося тогда? Нет, ничего не случилось, потому что я же никогда, никогда так специально, хотя да, были моменты, я же, я же просто, эта передача, просто я же сделал это много лет, и по-моему, шесть лет, что-то вот такое, да? И просто ситуация настолько изменилась, и кончились какие-то люди, какие-то возможности. И просто, значит, я поставил точку. А как вы думаете, Урмасе, почему саме вас запросили тогда ведущим телевизионного знакомства? Это стало благодаря вашей зовнішності, вашему таланту, вашему милому акценту? Чи, как вы думаете, завдяки чому? это благодаря чему? Это было случайность. Потому что, наверное, ну, ну, такое иногда бывает. Вот мы потом об этом говорим, что вот это везение, где просто ты делаешь именно вот сейчас э, даешь, короче говоря, ту продукцию, которая, так сказать, интересует э, э, какую-то большую зрительскую аудиторию. Я думаю, что это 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 случайность. Я не думаю, что там из-за акцента, из-за внешности, нет, не думаю. Но учтите, в конце 80-х телевидение все-таки была еще ну, не такая э, безжалостная индустрия. Не было вот таких денег, такой борьбы, э, такого кровопролития, да, вокруг э, телевидения, вокруг эфира и так далее. Тогда это было просто, ну, человек делал какие-то передачи, и, значит, был приглашен никакой крови не было вокруг тогда, как это есть сейчас. Я пригадую в одному из интервью, вы сказали, что ваша программа не была рейтинговой. Ну напевне, у ті часи самого поняття рейтингова програма не було. Хотілося б почути вашу думку, що таке рейтингова програма у вашому розумінні. Це, наприклад, шоу, яке подивилося, дуже багато глядачів і на другий день про нього забули. Чи все ж таки це програма, яку, незважаючи на те, що минуло років 10 чи 15 глядач не може донині забути? Ви знаєте, що касається рейтингу, тут можна атмістити. по-разному. С одной стороны, действительно, да. Вот такие передачи, что сделал я и что делает Ларри Кинг и так далее, то есть такие м -м, длинные интервью, они никогда нигде не были какими-то хитовыми по рейтингу. Понимаете? Потому что рейтинг это, это все-таки сейчас реалити шоу, или где раздают какие-то подарки, более чудес, или вот какие-то музыкальные шоу и так далее вот это это дает рейтинг действительно где есть основная масса и вот твоя передача действительно устраивает как бы как бы все а тут все-таки зависит от того что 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 касается вот таких э, передач э, вот э, как то что мы с вами сейчас сделаем потому что рейтинг от этой передачи зависит э, естественно и от вас но э, я думаю что больше всего все таки зависит от того кто у вас сидит напротив. То есть меня будут смотреть только те люди, которые, может быть, меня кто-то помнит, кто-то знает, и кому я, может быть, еще интересен. Так что у вас какого-то рейтинга, естественно, из-за меня там на Украине не будет. Так что не надо надеяться на это. Я все-таки думаю, что в нашей профессии, тем более, если ты работаешь так долго, как я, люди, в принципе, знают моих возможностей. То есть. Они знают, что, наверное, никаких звезд из небес я не могу принести, то есть где мой потолок. Но знают и в, и в то же время то, что э, никакого провала тоже не будет, понимаете? То есть я никогда не буду работать ниже своей как бы ватерлинии. Я это хороший ведущий – это перед справа таланту, грошей, чему может, умов Ну, естественно, да, да, да. Сейчас, конечно, без этого хотя Коли я почав, я все це зробив сам. Один із ваших героїв, Чак Норріс, сказав, що гроші це не є щастя. Кількість грошей – щастя. Да, да, да. Ну, напевно, така багата людина, як Чак Норріс, має право на таку думку. А от що таке ваша робота для вас? Це передусім задоволення чи гроші? Ну, э, наверное, и, наверное, и то, и другое, э, э, потому что независимо от того, какие у тебя условия, все равно э, тебе в какой-то момент кажется, а почему так мало, понимаете? Все равно этот, э, этот э, момент как бы наступит, да? Но я думаю, что, вы знаете, для меня интереснее всего, вот давным-давно уже нет этот результат, то есть участие в процессе... Меня больше интересует, короче говоря, меня интересует больше не спектакль, а э, репетиция. Ну, ну, в принципе, каждая передача – это, это поединок, это бой, это битва, это война и маленькая смерть, конечно. До речі, Урмаси я не знаю, чи відомо вам про те, що ви маєте слава дуже дорогого журналіста. Я, наприклад, коли їхала сюди до вас на інтерв'ю, мене попередили, що Урмас, от це дуже дорого коштує. Я вам дякую за те, що ви даєте це інтерв'ю безкоштовно для України, яка вибрала демократію словольським все безплатно. А от якби вас запросив на роботу один з українських телеканалів? Чи погодилися б ви, і якщо так, то якими були б ваші умови? Ну, ви знаєте, це все залежить від того, все таки, що від мене хочуть. Сумію ли я випадку ті то условия, тобто що заказчик від мене? Как бы И потом мы уже говорим, какие там другие какие-то условия, какой гонорар, какая гостиница, сколько звезд, какой класс в самолете, там, ну не знаю, но, но все, все остальное. Это, это всегда, вы знаете, это, это, это всегда вопрос переговоров. Ну и все-таки, сколько бы это стоило? В вашей национальной валюте? Не знаю курса. Я пам'ятаю, коли ви запитали Гурченко про вік, це мало шалений резонанс, хоча зараз це виглядає, звичайно, смішно. Але чи є теми у вас, яких ви ніколи не торкаєтесь і вважаєте їх забороненими? Вы знаєте, во-первых, я об этом спросил у Гурченко в 86 году. Это, во-первых, да, 15 лет прошло. И я спросил не то, сколько ей лет, а я просто сказал, что вы из, я уже не помню, 35 или 37 -го, э года. Я как бы... Вы, вы знаете, это, это было на самом деле случайность, хотя этот момент, этот эпизод действительно вошел в историю советского телевидения. Есть ли запретные темы? Вы знаете, и та, и нет. Если я веду беседу, и я знаю, что человек от меня ждет и боится ужасно какого-то определенного вопроса. Я вижу, что в глазах этого человека страх. И он страшно вот именно об этом не хочет говорить. То я могу, естественно, делать одолжение и, так сказать, об этом не спросить. Хотя на телевидении очень часто все такие, знаете, я думаю, что вы со мной согласны, гораздо дороже стоит вопрос. Ты понимаешь, что в определенных случаях... Ответа и не может быть никакого. Но важно, чтобы прозвучал вопрос. И тут очень много и зависит от какого-то актерского мастерства. В смысле, как ты это задаешь? Потому что ты можешь и очень какой-то э, да? Или деликатный вопрос задавать так, что э, человек не обидится. То есть это ра разные варианты. Ваши герои очень часто рассказывали вам про какие-то интимные моменты из своего жизни. Но почти никто не знает про личном жизни Урмаса Ота. А Вы можете нам про него рассказать? Знаете, вот раньше я... Э, э, вот, вот это тоже свидетельство это о, как бы, о возрасте, о зрелости, может быть. Вот раньше, когда, значит, я услышал про себя какие-то совершенно невероятные какие-то байки, я чуть ли не хотел звонить в какую-то редакцию и сказать, что это не так, и, и так далее, и так далее. И потом, значит, я понял, кстати, благодаря э, с Пукачевой мы однажды об этом говорили. Чем больше этих баек, самых совершенно невероятных, правдивых, неправдивых, тем лучше. Хотя не могу сказать, что э, вокруг меня было там э, что-то ну, совершенно невероятное. Ну там мафия, всякие вот такие, совершенно э, какие-то вот такие вещи. Вот были, были какие-то э, смешные и любопытные именно тогда, в начале 90-х. Я очень много ездил на Украине, и вы знаете, я был и в и, и Киеве, и вот эта Украина, западная часть. Потом, значит, был э, такой город Трускавец, это Украина, да. Я помню, значит, там были всесоюзные санатории, а я, естественно, выдал там все, а, свою антисоветщину по полной программе. <coughs> Дневная такая встреча, и вдруг, так сказать, какой-то огромный такой зал, и, так понимаю, все все. А тогда же, значит, такой патриотизм советский еще очень, очень глубоко сидел в людях, да? И вдруг ползала, встали и, значит, уходили и так далее. Так что они были совершенно разные какие-то... Украина совершенно разный климат политический. И я всегда тогда сравнивал Украину с пящей красавицей. Потому что там абсолютно ничего не происходило. Все было спокойно. Когда я уже видел э, вот эта гостиница Москва там на горе есть, да? Если я помню, вот этот пуфет уже совершенно пустой. И на грошатике люди счастливые, все довольны советской властью, ничего не происходит. И думаю, боже ты, господи, а сколько же это еще может продлиться? И вот сейчас, мне кажется, слава богу, кончилось, да? Да, ваши телевизионные знакомства фактически стали документальным материалом того часу, часу перестройки. А чем был цикавый цей час для вас самого? У меня моя беседка тоже говорит, что вот э, в моей книге «Плейбэк», потому что она уже написана вот именно вот эти годы, Естественно, тогда еще существовала какая-то самоцензура и так далее, потому что книга написала все-таки для, для издания, да, а не так, что для подпольных каких-то, знаете, типографии, да? Ну, наверное, да, но, но эта же программа тоже тогда тоже существовала, начиная с 1986 -го года. Это же, тогда это была советская власть, и практически вся эта программа сделалась все-таки в каких-то цензурных условиях. Может быть, это самое было на самом деле счастливое, время, потому что для нас всех. Потому что, во-первых, всех надоела до смерти советская власть. Были огромные ожидания по поводу э, свободы. По поводу капитализма и не было еще никаких разочарований, понимаете, которые, так сказать, и у нас, и у вас э, уже прошли, как бы потом, да? Я думаю, что это было это было в этом смысле счастливое время. Чьи были среди ваших героев такие, с какими вам спилкуваты, было неприемно? Вы знаете, и, и, да, были, хотя я сейчас это считаю, что это я, я на самом деле неправильно поступил. Потому что там действительно были и какого-то окружение там и сказали, вот этого не надо. Я сам как бы тоже думал об этом, что вот этого не надо, это идиот и так далее, этот коммунист и так далее. Зря, на самом деле, это надо было сделать. До речи, а что это был за выпадок, когда вас побили? Информация про него пришла 1 квитня. Это, возможно, был 1 жарт? Это была очень такая э, темная история. И не очень то есть, это был просто совершенно глупейший инцидент. То есть это было вечером, поздно, значит, просто как бы стучали, и человек прошел мимо, я не понял, что, я открыл окно, я был на парковке, значит, у, то есть, не в центре города. И э, просто э, он что-то сказал, и я не понял, что. И он говорит, что э, у вас опустело колесо. А я больше всего этого боюсь, потому что я не очень-то умею это, это менять. И я, естественно, инстинктивно выскочил. И, э, и, значит, э, э, и, значит, там был, да, инцидент. Потом мне все говорят, когда я рассказывал эту историю, а ты что не знаешь, что... Вот э, такая схема работает. Я совершенно об этом не знал, понимаете? И он просто, значит, попал на очень правильного, как бы человека. Очень смешно об этом говорил еще Валентин Юдашкин, что вот это действительно был что ночь на 1 апреля, что утром э, ему звонила Пугачева и говорит, ты можешь себе представить, что сейчас? что вообще люди, пишущие, журналисты или медиа, да, масс-медиа, выдает за, за шутку, как бы, что вот Урмас, ну, случилась вот такая, что все эти думали, что это такая, но ну, шутка, как бы, понимаете. В Україні, та й не лише до речі, в Україні кажуть, що естонці вони такі дуже повільні, вони мало посміхаються. Ну, ви напевне знаєте цей анекдот, даліколі Таліна, його по-моєму весь світ знає. А от який він насправді типовий естонець? От ви, наприклад, який у вас характер? Ви ліниві чи навпаки? Якби у вас, наприклад, була можливість не працювати, ви б все рівно працювали? Ну что вы? Я бы никогда в жизни не работал. О чем вы говорите? Нет. Нет, ну вы знаете, ну о чем вы говорите? Позже ты господи, я бы играл в теннис, я бы ездил на все оперные премьеры, э, значит, э, какие-то театры, когда, значит, у меня было бы время для этого. О чем вы говорите? Вы что думаете, чтобы я сделала какие то передачу на телевидении? Не думаю. Вы играете в теннис? Ой, ой, о чем вы говорите? Теннис это... Почему вы так говорите? А вот, например, один из героев нашей программы, Борис Бекер, он, до речі, сейчас телеведущий, навпаки сказав, сказал, что ему быть телеведущим намного интереснее, чем играть в теннис. Нет, я понимаю, потому что теннис это его профессия. Понимаете, моя профессия быть телеведущим, да? Мне интереснее играть в теннис, так что все справедливо. А что господин Беккер еще рассказывал? Что случилось в лондонской гостинице в шкафу? Он рассказывал? Дякую вам за интервью, и якщо вы все-таки, колись сважитися на те, щоб приїхати попрацювати в Україні, я думаю, що наші глядачі будуть раді знову бачити вас на телеэкране. Я очень давно не был в Украине, я был там в последний раз, я думаю, 9 лет назад или 8 лет назад в составе правительственной делегации с нашим премьер-министром. Это был последний раз, и, значит, я помню, это было еще, наверное, другое время, другая Украина. и помню этот крещатик, вот какие-то лавочки, и помню совершенно фантастический магазин «Кортье». Это до сих пор там существует, да, да. фантастика. Да. И помню, э, помню э, тогда это был совершенно, э, совершенно мой любимый аэропорт Борисполь, потому что там был самый дешевый такс фри что я видел в своей жизни. Сейчас, может быть, это уже не так, но я всегда, если я где-то в переездах, где-то в аэропортах и смотрю там что-то, то я всегда вспоминаю, какая же была сказка все-таки э, в аэропорту Борисполь. А это было еще то время, я, значит, участвовал, там тоже был торжественный ужин. Ваш премьер-министр давал в честь нашего премьера. И премьер-министром тогда у вас был Павло Лазаренко. Так что это было очень давно. Спасибо вам большое! другу мы Все, о чем думали Мне все же непонятен твой Ироничный тон Прости, но я уже однажды был влюблен И повторять ошибки больше не резон Ты, что не говори. Так быстро пролетают, но в сердце оставляют след. Год и два и три, что не говори. С тобой нас изменили, и, и мы, мы не те, что были, нет.